вас, шановни, в эфире Донецкого областного державного телебачения программа «Сегодня в студии», тема якой «Европейский выбор Украины». Немногим более месяца остается до саммита в Вильнюсе, где Украина надеется подписать соглашение с Евросоюзом об ассоциации и зоне свободной торговли. Поэтому выбор темы сегодняшней передачи отнюдь не случайный. И обсуждать мы ее будем с гостями студии. А именно, генеральным консулом Германии в Украине господином Детлифом Вольтером. Добрый вечер. Добрый вечер, господин консул, или как сказали бы в вашей стране, гутен anabend. Также в нашей студии присутствует народный депутат Украины Влад Лукьянов, секретарь Донецкого городского совета Сергей Богачев и, вечер. и депутат Донецкого вечер. областного совета, исполнительный директор Ассоциации органов местного самоуправления в Донецкой области Николай Загоруй. Добрый вечер. Нашим зрителям напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. Телефон студии 312 50 80. И прежде чем мы начнем разговор, предлагаю вашему вниманию блиц-опрос Дончан, где они выразили свое мнение в отношении евроинтеграционных устремлений Украины. Пожалуйста. даст Украине подписание договора о евроинтеграции в ноябре этого года? И насколько нам необходимо двигаться в Европу? Об этом мы узнаем у наших граждан. Вы думаете, что вступили в ЕС и сразу у нас все изменилось, да? Все, только говорят, вот в ЕС, ЕС. А потом будет такая же проблема, как и со всеми постсоветскими государствами. Приближаться стоит, конечно, но... Э, я думаю, если бы выполнялось об, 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 обещанные все дела, которые обещают, то я думаю, да, да, я думаю, это здорово. Мы поэтапно придем к лучшей жизни. И вот то, что сейчас все возмущается, это временно. А потом они заметят лучше, конечно. И безвизовый режим Европаспорта. Здорово. Ну, я считаю, что нужно, потому что все-таки уровень образования, уровень медицины, ну, Украина никак не дотягивает к Европе. С одной стороны, да, нужно, а с другой стороны, мне кажется, что нет. Потому что все-таки союз с Россией, мне кажется, для Украины будет более ну, плодородным, что ли. Стоит однозначно. Ну, наверное, потому что хочется жить по-новому и чуть-чуть лучше. Как видим, мнение наших земляков неоднозначное. В общем-то, это подтверждает и социология. И одна из причин того, это, на мой взгляд, недостаточная информированность граждан о том, что несет ассоциация с Евросоюзом для рядовых украинцев. Как считаете, Сергей Валентинович? Да, действительно, вы правы. Вот бывая на приемах граждан, населения, особенно в последнее время, много раздается недоуменных вопросов в отношении того, а как это повлияет на отношения с Россией, необходимо ли будет оформлять визу в Россию, а будет ли возможность сразу и непосредственно ездить в Европу, а как экономически все это повлияет на нас, пенсионное законодательство, медицина, здравоохранение. Многим кажется, что это немедленно изменит либо в лучшую, либо в худшую сторону. Поэтому считаю, что нужно информировать население. Причем должны информировать население все те, кто разбираются в этой проблеме. И нужно доверять тем экспертам, которые владеют этой темой. Николай Николаевич, можно дополнить? Да, я хотел бы именно как раз и подчеркнуть, что все реформы, которые проводятся в стране, участие населения должно быть достаточно полным. Так, и наш путь в Европу должен в этом плане широко освещаться. То, что мы сегодня делаем на телевидении, это широко должны быть проводиться дискуссии, круглые столы. Кстати, областной совет в этом плане занимает очень активную позицию на протяжении полутора лет. Мы постоянно в этом направлении работаем. У нас 37 человек были в прошлом году. Это Страсбург, это Париж, это э, Познань, это Люблин, где люди проходили стажировку, самая длительная стажировка 21 день. Э, без, не без гордости сказать, что депутатов областного совета 9 человек уже прошли стажировку в Европейском Союзе, а даже депутатов только одной комиссии по и региональному развитию, их было шестеро. То есть те люди, которые э, могут что-то сказать, они занимаются целевыми этими вопросами, они э, достаточно э, познакомились с той жизнью, что она зажидает. Это правильно. Владислав, я вот считал, что соглашение об ассоциации это тысяча страниц печатного текста. Вы его в руках держали или ваши коллеги парламентарии? Ну, мы работаем в основном с документами в электронной форме. И соглашение смотрели. Если говорить о самом документе, то документ объемный, и даже внимательно работая с документом, достаточно сложно оценить всю степень влияния на взаимоотношения Украины и Евросоюза. Это первое. Второе, что я хотел бы сказать, что встречаясь и общаясь с гражданами, вот даже сегодня я проводил общественный прием, прямые линии по телефону. Я встречался с разными точками зрения. Есть люди, которые не понимают, почему мы это делаем и для чего это делаем. Есть люди, которые горячо поддерживают и говорят, что ну, надо менять что-то и надо двигаться в сторону Европы. Соотношение кого больше, кого меньше. Ну, вот если брать Донбасс и вот тех с кем приходится встречаться. Встречаешь голоса как за, так и против. То есть есть разное. Но какие факторы за? Если мы берем краткосрочную перспективу, то многие эксперты склоняются к тому, что мы можем иметь в краткосрочной перспективе небольшие экономические потери. Если мы берем среднесрочную, долгосрочную перспективу, большинство экономических экспертов склоняется к тому, что темпы роста валового внутреннего продукта, а говоря проще, украинской экономики могут добавить до 6% роста экономики в год. Если сравнивать с обычными показателями, это очень мощный фактор ускорения экономического развития Украины. И действительно, если верить этим расчетам, они достаточно основательные, то, наверное, это единственное правильное решение. Сегодня эксперты говорят о том, что очень многое будет зависеть от позиции стран-тяжеловесов Евросоюза в плане вопроса подписания соглашения об ассоциации и дальнейшего вступления Украины в Евросоюз. Господин консул, как скажете, Германия скажет «да» вступлению Украины, в последующем вступлению Украины в Евросоюз, а сегодня подписанию договора об ассоциации? Мы на правильном пути. Прогресс... Украины – Украине, это действительно большой. И мы эм, уже работаем вместе 20 лет. Мы не начинаем с нуля. Я был в Брюсселе в 1994 году. Тогда уже был заключен соглашение с Украиной и Евросоюз по сотрудничеству и партнерству. И мы над этим соглашением уже 15 лет работаем. Есть еще очень небольшие или немного открытые вопросы, но я, я уверен, что это возможно решать. Я повторяю, прогресс, что касается свободных выборов.

Украина нуждается в Европе, Европа нуждается в Украине, если перефразировать папу Римского, он говорил это в отношении Польши в 2003 году. Вот сегодня мы стоим на пороге подписания ассоциации, а в 2003 году, 10 лет назад, поляки вступали в Евросоюз. В июне этого года проходил референдум. У нас есть материал, который иллюстрирует отношение рядовых поляков к вступлению своей страны в Евросоюз. Давайте посмотрим, пожалуйста. Так склалось історично, що Польща завжди мала обирати між сходом та заходом. Іноді це робили за неї. Але у 21-му сторіччі поляки самі зробили свій цивілізаційний вибір, враховуючи результати дводенного референдуму. А тоді понад 78% поляків висловились за вступ до ЄС, не можна сказати, що населення країни було розколото, але думки були різні. ми за вступ Польщі в Євросоюз. Ми скажемо так. Я за вступ. Мені здається, що гірше не буде разом завжди. Легше. Я проти вступу Польщі до ЄС. Я думаю, що наш уряд прийняв це рішення на поганих умовах. Європі потрібна Польща, Польщі потрібна Європа. Ці слова папи римського Івана Павла II повторив тодішній президент Олександр Кваснєвський. Тоді в багатьох поляків були світлі надії перш за все на відродження економіки. Я сподіваюсь, що це призведе до великих змін у нашій економіці, що це буде один великий спільний ринок, не буде перепон для людей і капіталів. Я вірю, що Україну чекає той же шлях. Поляків тоді лякали, і тим, що у разі вступу до ЄС повернуться німці та відберуть їхні домівки, і тим, що не вступивши до союзу, Польща опиниться у положенні Білорусі і буде під впливом Москви. Втім, вступивши до ЄС, і сільське господарство не загинуло, і масової еміграції не було. Чи ми мами чистомпічдоуніївропейської чи ні. коли в 90-ті роки ми вирішували, чи бути в ЄС, багато хто говорив, кордони відкриють і у нас на захід вийде вся молодь. Цього не сталося. Люди більше подорожують, частіше вчаться та працюють за кордоном. Але, повертаючись до рідної домівки, вони бачать такі самі стандарти життя, як і в Німеччині, Британії тощо, і розуміють, що немає сенсу шукати щастя де-інде. Багато людей повертається. Досвід Польщі підказує нам, що шлях до Європи непростий, але і мета того варта сьогодні. Рівень ВВП у Польщі у два рази вищий за український. Купівельна спроможність у Польщі понад 22 тисячі доларів на рік на одного громадянина, а в Україні. Сім тисяч А за індексом розвитку людського потенціалу Україна відстає від Польщі на 56 пунктів. Тож, чи варто прислухатись до польського досвіду? Питання скоріше риторичне. Як бачимо, пасіня поляків були визвані в основному економічними факторами. Сегодня в Украине есть опасения, что крупный бизнес европейский просто ну задавит национального товаропроизводителя. Насколько обоснованы сегодня эти опасения? Пожалуйста, пожалуйста. Давайте говорить. В Украине не стоит вопрос, какой бизнес будет более конкурентоспособный. Если вы общаетесь с населением, с гражданами, многие граждане не понимают, что принятие решение о подписании документов о расширенной зоне свободной торговли и подписании договора об ассоциации, это э, не вступление в Евросоюз. Это первое. Это вопрос о том, что мы принимаем те стандарты, которые более высокие в Евросоюзе для нашей продукции. То есть это заставит быть более конкурентоспособной нашу экономику. Это откроет нам возможности более широкой торговли с Евросоюзом. И это должно снять в перспективе, и причем в недалекой, возможности вот визовых ограничений. То есть должен быть открыт визовый режим. Чтобы поехать в Европу стало так же легко, как мы сегодня едем в Россию или в Беларусь. Нам не нужны никакие визы, мы покупаем билеты и едем. Мы хотим, чтобы так же легко было поехать и в страны Евросоюза. При этом мы не предаем Россию, мы не предаем Беларусь и наши соседние страны. Мы с ними сохраняем дружеские и партнерские отношения. То есть хотелось бы, чтобы на этом никто не спекулировал и не говорил, что вот мы отворачиваемся от России. Мы как дружили с Россией, так и дружим, как хотим строить взаимовыгодные взаимоотношения, торговые отношения, так мы продолжаем делать дальше. Можно добавить? Да, все-таки к экономике возвращаясь. Вы знаете, об экономике говорить достаточно сложно. Наша экономика в основном сориентирована на те связи, которые были с Россией. Да. Но, к сожалению, вот те бизнесмены из России, которые приходили к нам в Донбасс, я имею в виду и нефтеперерабатывающий завод, и Стахановский вагоностроительный завод, и Луганский тепловозостроительный завод, они, да и многие другие предприятия, они не сделали рывок, в них не были вложены средства в развитие предприятия, они не получили больше заказа, чем имели. Поэтому с учетом еще, скажем, такой жесткой, неуступчивой позиции правительства России –